Друзья, всем привет! Наступили холода и подступили болезни и вирусы. И сегодня я с вами хочу поделиться очень полезной смесью из черной редьки с медом. Готовится она просто, быстро, получается очень полезной и вкусной. Итак, давайте начнем приготовление. Для начала мне потребуется редька черная, я ее очищаю и нарезаю мелким кубиком. Такая смесь, друзья, помогает при лечении сухого и мокрого кашля, трахеита и бронхита, благоприятно влияет на работу щитовидной железы, понижает уровень холестерина в крови, уменьшает отеки и развивает здоровую микрофлору кишечника. Редьку нарезаю мелким кубиком. Далее ее отправляю в небольшую чашечку. В редьку добавляю жидкий мед, хорошо перемешиваю. И сразу же редька начнет выделять свой сок. Вот именно нам и нужен сок редьки, перемешанный с медом. Друзья, редьку тоже можно кушать, но здесь уже все по вашему желанию. Я пробовала, мне понравилось. Редька хрустящая и сладкая. Далее беру банку объемом 0,5 литра, заполняю ее редькой. Редьку сильно не трамбуйте в банку. Выливаю сверху выделившийся сок из редьки и мед. Прикрываю банку крышкой и оставляю ее при комнатной температуре на 3 часа. После этого я ее убираю в холодильник на 12 часов. И через 12 часов мы начинаем лечиться и принимать сок редьки с медом. Итак, друзья, взрослые принимают по 1 столовой ложке строго после еды 3-4 раза в день. Детям до 3 лет рекомендуется вместо меда использовать сахар и давать по 1 чайной ложке 1 раз в день строго после еды. Но, друзья, у этой лечебной смеси есть и противопоказания, а главным противопоказанием является гастрит, язва желудка и двенадцатиперстной кишки. Далее недавно перенесенный инфаркт или инсульт, сахарный диабет, подагра и беременность. Так что, друзья, принимайте, лечитесь. Но знайте, что мед не всем подходит, так как он является главным аллергеном. А так я такой смесью спокойно спасаюсь зимой и не кашляю. Будьте здоровы, лечитесь и всем пока-пока.